Пробы голоса. Запись вторая. Она крепко спала и видела радужные сны, когда внизу послышался легкий стук. Она не обратила на него внимания и продолжала спать. Слишком красиво было в мире грез. Не хотелось из него уходить. Через некоторое время снова постучали. Она лишь повернулась на другой бок и поглубже зарылась в мягкую подушку. Однако стук повторился. Тогда она накрыла голову второй подушкой и попыталась погрузиться в сон. Стук становился все чаще и настойчивее. И чем больше стучали, тем сильнее она зажмуривала глаза и старалась не слышать ничего. В конце концов, это стало невыносимо, и ей пришлось подняться с постели. Спустившись вниз, она встала у двери, не решаясь ее открыть. Раздался грохот. В двери образовалась трещина. И тогда она взялась за ручку. На пороге стоял мужчина, смутно напоминавший ей Дариана Грея, человека, которого она когда-то любила. Его лицо было обезображено гримасой безумия, рубашка на нем была вся в крови. Он еле держался на ногах и смотрел на нее горящими от гнева глазами. И только тут у своих ног она заметила портрет прекрасного юноши, которым так часто любовалась, не замечая истинного лица того, кого любила. Она вскрикнула от ужаса и вышла из дома. Не чувствуя земли под ногами, побежала в неизвестность. Дождь хлестал ее по щекам, сильный ветер сбивал с ног, а молнии освещали путь. И вдруг она упала, обессиленная, замученная. Буря притихла. Женщина села, огляделась по сторонам и попыталась понять, где она находится и как дальше быть. Ее окружал легкий туман, который постепенно рассеивался. «Дум спиро сперо», — подумала женщина, и стала медленно подниматься. Она уже чувствовала, что где-то там, за туманом, ее ждет нечто необыкновенное, о чем она боялась мечтать, но была уверена в том, что это будет. И это нечто постепенно приближалось.